Так, ребята, а это у нас, знаете что? Лавры и почести вам. Это лавровый лист. Хотя, может быть, это еще как вишняк или вишневый лист. Что-то так называется, когда это не лавр, а подобная штука, но вот как будто вишня. Или, ну, запахом лаврового листа. Забыл название. Кто знает, кто вот из ботаников, подскажите. Ну, пахнет здесь лаврушкой конкретно. Вот. Можно вот заедать лавром. Напились там, чтобы перегара дома не было. Идете в общагу, лавра лупанули и все. Пришли. Супер вообще.